Yes, we can start. I tell one story about this Kali Yuga. Я расскажу вам историю про эту Кали-югу. When Treta Yuga finished and Kali Yuga was starting, Когда Трета-юга закончилась и начиналась эта Кали-юга, when Kali Yuga was starting, so there was one king, his name is Parikshit. и тогда царствовал один царь, его имя был Парикшит, Парикшит царь. So Maharaj Parikshit is looking some scene. И Махарадж Парикшит увидел некоторые знаки, я так понимаю, потому что все оборвалось и не слышно. Стоило только Гуру Махараджу спросить, меня хорошо слышно? Мы ответили, да, все отлично, как какие-то возникли проблемы с интернетом. Ну, так всегда случается. Алло. We cannot hear you and So Maharaj Parikshit is looking one cow and one ox. Hearing me now well? Not well and not see you and not hear you well. Oh, now yes, see you. Yes, now I can see you. Maharaj Parikshit looks some cow. Now you hearing well? No, not well. Your voice like interrupt. So what can I do? Some problem with internet, and as usually on altar, internet is not good. Yes. Now not hearing well, yes? Yes, not hearing well, no. What should I do? Now is better? Yes, now better. So one time Maharaj Parikshit is looking on this earth, one ox and one cow was sitting some place, and one black man was beating to them like this from some stick. И вот этот Махарадж Парикшит увидел корову и быка, и человек с черной палкой бил их вот как бы вот этой палкой делал вот так. Then Maharaj Parikshit asking him, who you are? И тогда он спросил, этот Парикшит, Махарадж Парикшит, этот царь спросил, кто ты? Then he just silent. Maharaj Parikshit told him, I will kill you, just tell me who you are. Но он молчал, этот человек, не отвечал ему. Тогда Махарадж Парикшит сказал, я убью тебя, отвечай мне быстро, кто ты такой? Then he told, I am a Kali Yuga, and he asking that ox who has only one leg. И тогда этот человек ответил, я Кали-юга. И дальше спросил, а кто этот бык, который стоит на одной ноге, имеет только одну ногу? This one leg is only dharma.
Kali Yuga hair 4 legs. И вот эта одна нога, это нога была Дхармы. He stand only from one leg. This leg is only dharma. У него нет остальных 3 ног, да, то есть обычно на 4 ногах. И вот эта одна единственная нога, это нога Дхармы. And she was cry. Sorry, please, because now was interrupted. One cow was near to Parikshit. She was cry. Ага. И там была одна корова рядом, и она плакала. Then he asked, "Who you are?" И тогда он спросил, этот Махарадж Парикшит, кто? Then she told, "I am a Prithvi. I am earth." И тогда она сказала, я земля. Then he asked him, "Why you crying?" И он спросил его, а почему ты плачешь? Then she told, "Because of this Kali Yuga." И она ответила, потому что Кали-юга, потому что наступило это время. In this Kali Yuga has only dharma. There, this Kali Yuga is stand only on dharma. Потому что вся Кали-юга держится только на одной ноге, это нога Дхармы, и поэтому Мать-Земля от этого плакала по этой причине. Then Parikshit asked, "Why you beating this cow and ox?" И тогда Because Парикшит, this Kali Yuga was beating to this cow and ox. Parikshit Maharaj asking to Kali Yuga, "Why you beating him?" и тогда Махарадж Парикшит спросил у Кали-юги, ну, в образе вот этого человека, который бил этой палкой этого быка и эту корову, он спросил, почему ты их бьешь? Then Kali Yuga told, "In my yoga is not possible any kinds of dharma." Что он ответил, что невозможно никакого not possible any kinds of dharma. Невозможно никаких видов дхармы, то есть религии. Then he asking, "Tapaha socham daya satyam miti padaha krite kita adharma sahasra yo bhagana samya satsangya daistava." Srimad Bhagavatam 7th canto and 1st canto 7th chapter 24 sloka. И вот была цитата из Шримад Бхагаватам, 1st canto, первые 7th chapter, первая, не знаю, 24 sloka. 24 шлока. Tapaha socham daya satyam miti padaha krite krita adharma sahasra yo bhagana samya satsang daistava. There is no tapaha, means in Kali Yuga is no one people will do meditation. И вот начинается эта шлока теми словами, что в Кали-югу нет никакой тапаси у людей, нет никакой практики, то есть они не практикуют, у них нет медитации. Shocham, soch means clean. No one people will be clean. Clean from heart. Нет никакой чистоты. Чистоты ни вокруг, ни внутри. Чистоты сердца тоже нет. Daya means kindness. No one people will be kind. Нет никакой доброты у людей. Ни один человек не добр по-настоящему, как это подразумевает быть. And satyam means no one people will be no one people will tell anything truth. Everyone will be liar.
И дальше говорится о том, что ни один человек не чист на свой язык. То есть они не говорят правду в Кали-юге люди. Они все лжецы. Adharma Sahasra Yogagana Samme Satsanga Daistava. This is a Kali Yuga. When Это всё- kindness will be finished, meditation will be finished, truth will be finished, and cleanness. No one people heart has clean. They can do crime any moments. They can change their mind any moments. Мгм. И вот говорится, что если наступят все эти моменты, все эти критерии перечисленные, это и есть наступление Кали-юги. Все то, что было перечислено. Maharaj Parikshit told him, I will kill you now because I don't want like this uh, in my Rajya, Мгм. in my place because I'm here king. So in my, I'm the as like a dharmatma means I'm so kind. Мгм. I do meditation. I have all good qualities. I want in my time also should be everywhere very good qualities. But Kali Yuga started, it means much bad qualities increasing in this world. И вот тогда Махарадж Парикшит сказал, что я тебя убью сейчас, потому что я чистый царь, и я не хочу, чтобы в моем царстве, в той земле, где я правлю, наступили такие времена. Я могу тебя сейчас убить. And Maharaj Parikshit told to him, you cannot live in this world, I will kill you. He started to kill him. Then he told, please wait. I have some good qualities. И тогда, когда Махарадж Парикшит уже замахнулся на Кали-югу и сказал, что я тебя убью сейчас же, тут же, потому что нет никакого, у тебя ничего хорошего нет, никакого хорошего качества. Кали-юга ответил ему, подожди, пожалуйста, есть одно хорошее качество. Also. Then he told, Yat phalam nasti taptaha na yogena samadhina tat phalam lavate samya kalau kesav Это было kirtana. на санскрите. Yat phalam nasti tapta, that fruits people receive in Sati Yoga from many thousand meditation. Если в Сатья-югу люди получали плоды своих духовных практик, своей медитации через тысячи и тысячи лет, Yat phalam nasti tapsa na yogena samadhina, that people receive do meditation many long time, then they receive that fruit. очень много времени тратили на то, чтобы сидеть в медитациях. Это были тысячи, десятки тысяч лет, и только после этого они получали плоды своей тапасии, своей аскезы. That fruit people receive in Treta Yuga from very big yajna. В Трета-югу плоды своих духовных поисков люди получали из яги, из жертвоприношений. То есть Трета-юга отличалась тем, что делались масштабные большие яги для того, чтобы наработать. Tat phalam lavati samme kalau kesav kirtanat. That all fruits people can receive in Kali Yuga only from kirtan. И вот в Кали-югу все эти плоды люди могут получить из киртана, из совместного воспевания имен Господа. Only for holy name they can receive all fruits. That fruits they receive in Satyug, Treta, Dwapar from so much hard working. They receive without hard working, only chanting holy name, they can receive all their fruits. И вот со святого This is the quality in Kali И Yuga. вот со святого имени люди Кали-юги могут получить абсолютно все плоды своих стараний. Если люди Двапара, Трета-юги, Сатья-юги, для этого требовалось очень тяжелые, очень суровые аскезы, то в эту Кали-югу люди могут таким, казалось бы, простым путем
достичь совершенства, воспевая, повторяя имена Господа. В имени Господа есть все. Это и цель наша, и Then процесс, который делаем, да? one time Parvati asking to Shiva, tell me, Prabhu, truth, what is good in this all life? What is truth in this life? И, I want to know from you. и однажды Парвати спросила у своего супруга: господин, обращаясь к Шиве, скажи мне, пожалуйста, в чем истина всего этого мироздания, всего этого мира? Скажи мне, пожалуйста, правду. What people should do, they can receive everything best in their life. Что люди должны делать для того, чтобы получить самое-самое лучшее в своей жизни? Then Lord Shiva is telling, कहूँ उमा कहूँ मैं अनुभव अपना, सत हरि भजन जगत सब सपना. Это было. Hey Uma, I'm telling my experience. In this world I have only real name of God. И, так- Otherwise everything is dream. и тогда Шива ответил: я скажу тебе, что реальность этого мира и правда этого мира и истина этого мира — это только имя Бога. Все остальное — это сон. Что реально — это имя только Его, Господа, имя Господа. Otherwise everything is dream. Все остальное, в противном случае, это просто мечты, это просто сон, иллюзии. People collecting everything like all material things, they collecting house, car, this everything material thing. This is only they are creating some dream. Shiva is telling. То, что люди собирают на протяжении своей жизни, то, что они коллекционируют, чему они придают такое большое значение, как то материальные вещи, их какое-то благосостояние, деньги, дома, машины, квартиры, все это только иллюзия, это только как сон, который они сами для себя создали. Okay, as example, Как пример. people like you looking some dream. In your dream, you become millionaire. So much millionaire, you millionaire, billionaire. You have everything. When your dream will finish, you wake up. Hey, I have nothing. I'm poor. И вот, например, наш сон. Я вижу сон. В этом сне я миллионер, я миллиардер, у меня есть все. Я потом просыпаюсь и понимаю: ой, кто я? Да никто, я бедный человек. У меня пустые карманы. Thereby, my dear, all people is doing this in this world, everything as dream. They are Тогда creating, Шива but they сказал, doesn't know it is the dream. When we will wake up, we will have nothing. It is true. и тогда Шива сказал Парвати: моя дорогая, люди в этом мире именно этим и занимаются. Они что-то собирают, что-то коллекционируют, что-то делают в своей жизни. А когда потом просыпаются, они понимают, что ничего у них нет, ничего нет. Вот это и есть, говорит, правда. Tomorrow I will tell one story, very great story. That story is compared to human. It's Srimad Bhagavatam. You will fully wake up in this world. Hey, where I was living. И завтра я вам расскажу историю о том, как, чтобы сравниться, как человек может пробудиться. Когда он пробуждается, просыпается, он говорит: ой, кто я, что я? Yes, говорит, это очень великая история про пробуждение. Like we collecting everything. You Yeah. have your very good bank balance. You have a very nice car. You have a very good house. You have a very beautiful children. Very beautiful your husband. You have a very you spend already a lot money on your face, on your hair, everything. Yes. Люди в основном вот сейчас Гуру Махарадж говорит: да, у вас есть там красивый дом, красивая машина, счет в банке, красивые дети, красивый муж или красивая жена, если это вы.
То есть вы тратите много денег на свое лицо, на свою как бы, внешний вид. То есть все вот это очень много внимания у нас забирает, да, то есть как бы это очень важно для людей, очень важно. Shiva is telling, when people die, then they understood, hey, I was sleeping, I was looking some dream, I wake up now, I have nothing. Where is everything? И вот Шива говорит, потом вы проснетесь, и вот когда вы проснетесь, вы поймете, что, а где это все? И у меня нет ничего, все. Я проснулся и понимаю, что все, что я собирал, все, что я коллекционировал, все, что я так много придавал этому значения, оно все не мое. Это был только сон. Hey, where is my beautiful husband? My Где- daughter, my son. Где мой красивый муж? Где моя хорошая дочь? Где все остальное, что у меня было? Нет, ничего сейчас, видите, все, ничего нет. Then Shiva is telling, people collect everything is as like a is in dream. They doesn't know it is the dream. They is thinking this is the real life. Our life also is not real life, according to Shiva. Джай. И говорит, Шива тогда сказал Парвати, что люди, собирая все это, как бы занимаясь этим стяжательством по течению всей своей жизни, они даже не понимают, что они находятся во сне, что этот сон закончится, что это только иллюзия. И когда они проснутся, они скажут, а где все мое и кто я? Произойдет пробуждение. Но это жизнь людей сейчас такая, да? This world Это is not true world. Поэтому этот мир, это не мир как бы настоящий, да, то есть это не настоящий мир. One day, people will die. Everyone knows this. Однажды в один день мы все должны будем умереть, ну, то есть оставить это тело. Просто как бы правильно термин употреблять. И мы поймем, что это был только сон. Все то, что мы сейчас проживаем с вами, наша жизнь, это сон. Tapaha socham daya satyamiti pada krite kita adharma sastra yo bhagna samit sang daistava. Это был санскрит. Kali Yuga is telling, I have this good quality. People will chant only holy name. They can receive everything in this world. И вот Кали-юга сказал, вот именно в этой шлоке говорится, что Кали-юга сказал, что в эту эпоху есть одно такое чудодейственное средство, одна очень большая позитивная черта этой Кали-юги, что от того, что люди произносят такое, они получают все. Okay. Behind this, Kali Yuga told to Maharaj Parikshit, please, you like this good quality, I have this good quality, so please give me like permission, I also can live in this world. И тогда смиренно Кали-юга попросил Махараджа Парикшида, тебе ж понравился вот эта одна черта, понравилась тебе одна черта моя Кали-юги, что касается святого имени. Поэтому, пожалуйста, разреши мне жить в эту эпоху. And Maharaj Parikshit telling to Kali Yuga, you have one good qualities and you have much bad qualities. И тогда Парикшит сказал, да, у тебя есть вот только одно хорошее качество, но так много плохих. You cannot live until this moment I am here king. И он сказал, ты не сможешь жить здесь, в этом месте, пока я живу здесь, пока я здесь царь. Then he told Maharaj, I respect you, but it is my time. Yuga always changes. Satyug, Treta, Dwapar, Kalyug. Then again, Satyug, Treta, Dwapar, Kalyug. Then again. You cannot stop. This is my time. You need to accept me. И тогда
Кали-юга сказал Махараджу Парикшиду, царю Парикшиду, что извини, пожалуйста, господин, но это мое время. Я пришел именно в свое время, надлежащее для меня. Юги сменяют одна другую. Сатья-юга, Трета-юга, Двапара-юга, Кали-юга. Потом обратно. Заканчивается эта кальпа, начинается другая кальпа. Сатья-юга, Трета-юга, Двапара-юга, Кали-юга. Я пришел вовремя, я пришел в свое время. И ты не можешь это изменить, он сказал Парикшиду. Поэтому прими это. So he asking, okay, thank you. Just please tell me way for living. Кали-юга asking where he can live? Yes. Yes, yes. И тогда Кали-юга спросил у царя Парикшида, спасибо тебе за все, но скажи мне, пожалуйста, где я могу жить? This is a sloka 11 canto. Вот 11 глава или песня. No, sorry. It also is from first canto. С первой. First canto, 17 chapter. 17 глава, я так понимаю. Надо посмотреть, 38 sloka. как это все именуется правильно. Ну, и Шримад Бхагаватам, надо знать, как правильно говорить название всех шлок. In this sloka, Maharaj Parikshita giving him 4 place for stay, 4 place. И вот в этой шлоке Махарадж Парикшит дал Кали-юге 4 места для проживания, где Кали-юга может остановиться. Abhyarthi tas tada tasmai sthanani kaliye dadau dhyutam panam striya suna yatra dharmas chaturveda. They give him Гуру 4 Махарадж place. сказал, Dhyutam, это where на people санскрите. play gamble. Это первое, это там, где люди играют азартные игры или занимаются игрой. Там живет Кали-юга. You know gamble? Play with money? Yes. Casino, Казино, любые места, где идет игра и игра на деньги. И вы сейчас видите, что действительно в наше время, вот даже если сравнить наших родителей, да, то есть это не было распространено, как сейчас, когда молодые люди играют в интернете, играют на деньги, тратят деньги семьи, и по этой причине распадаются много семей. Я тоже об этом знаю, потому что это случилось с моей сестрой даже. Поэтому как бы это страшно. Kali-yuga lives there. Кали-юга живет там, живет в азартных играх, живет там, где ведется игра на деньги. Не обязательно казино, любая азартная игра, где задействованы деньги. Второе. Panam. Panam means there is wine. People drink wine shop. Алкоголь, yes? Alcohol. Yes. И второе, это там, где алкоголь, там, где вино, то есть употребление спиртных напитков, это и есть распространение Кали-юги. Third, where lives prostitute. Третье, это там, где живут проститутки, там, ну, не живут, вернее, а там, где распространено именно как бы наслаждение, вот эти наслаждения, телесные наслаждения через секс, через незаконный секс, поэтому это тоже сейчас в наставных размерах начало распространяться. Prostitute means is not only prostitute, illegal sex. Да. Сейчас Гуру Махарадж это еще подчеркнул, говорит, проститутка это не то, что как бы занятие этим делом, нет, это именно вот этот нелегальный секс, то есть секс вне брака, секс вне семьи, где не один партнер, муж и жена, а где множество партнеров и позволяется свобода вот этих отношений. And for Kali Yuga living
Sunaha, where people kill animal and eat meat. Yes. И, конечно же, самое страшное, это вот четвертое, где живет Кали-юга, это там, где убивают животных, и люди едят эту убийственную пищу, пищу животных. Там живет Кали-юга. This four place live Kali Yuga. И вот First, эти есть where четыре. people play with money. Первое — это игры на деньги, азартные игры. Drink alcohol, Употребляют алкоголь, use illegal sex, используют нелегальный секс, незаконный секс вне семьи. then where people cut animal and do their business to animal, and people eat meat also. When И people здесь, bring some meat inside their house, Kali come in their house, enter in their house. и вот все, что связано с убийством животных и употребление тут же мяса, конечно, это тоже ведет к тому, что Кали-юга заходит в тот дом, если даже люди принесли это мясо домой, просто принесли домой, Кали-юга входит в дом. Shastra is telling Kali Yuga Kalaha Priya, means Kali Yuga like fighting in their house, like husband, wife, children fighting with each other. Kali Yuga like this. И вот говорится в шастрах, что Кали-юга очень любит, когда у нас споры, когда у нас какие-то идут выяснения отношений. Если есть какие-то споры, ссоры между мужем и женой, между мамой и детьми, между этими самими детьми, Кали-юга тоже тут как тут приходит в этот дом. Kali Yuga likes broken relationship with each other. He likes this. People have some fighting. Очень любит, когда разрушаются взаимоотношения между людьми, да, когда люди поспорили и тут же разошлись, то есть как бы это тоже одно из плюсиков, что Кали-юга тоже будет здесь, то есть ей это тоже нравится. Kali Yuga likes all bad things. Кали-юге нравятся все плохие вещи. When Kali Yuga enter in your house, he try to destroy everything. Если Your Кали-юга money, войдет, your relation, your love. если Кали-юга входит в ваш дом, говорит Гуру Махарадж, он постарается разрушить, ну она, потому что юга вроде как хочется сказать, что это она, но здесь в этой истории это был представитель как он, ну это не важно, он или она, попытается разрушить все, разрушить вас, разрушить ваши взаимоотношения, разрушить все ваши благосостояния, благополучие, то есть абсолютно все. Then Kali Yuga told to Maharaj, Maharaj, I have a bad qualities. You give me bad house, but you likes my one good qualities. I have this qualities. People will chant very small, very little, a holy name, and they can receive this very big fruits. So you need to give me one good house also. И тогда этот Кали-юга, когда в разговоре и с Махараджем Парикшидом сказал: Махарадж, да, у меня есть плохие качества, но есть же одно хорошее. Вы мне разрешили жить, но в таких плохих местах, вот все эти 4 места, они очень плохие. Но у меня же есть одно хорошее качество, когда люди получают все плоды их духовной практики очень быстро, только произнося имена Господа, причем очень, вот сейчас Гуру Махарадж говорит, причем очень-очень маленькое, короткое время, то есть как бы не часами сидеть, не в медитации и произносить святые имена, а за короткое время можно достичь Бога. Поэтому Кали-юга попросил у Парикшида какое-то хорошее место, где я могу остановиться. Then he told, if you like my one qualities, give me one good house. So he gave to him, stay on gold. И тогда сказал этот Махарадж Парикшит, что хорошо, за одно твое качество, хорошее, которое есть, тогда остановись в золоте. Вот в Кали-югу, в золоте живет Кали-юга. Потому что Кали-юга попросил хороший дом для себя, потому что, говорит, я же и хорошее что-то несу. Ну вот, получил золото. Место там, где живет Кали-юга.
Kali Yuga live inside the gold also. Which gold Kali Yuga lives, you know? No, tell us. Вот Кали-юга живет в золоте. One place Lord Krishna is telling Dhatu Namasmi Kanchanam. Господь Кришна сказал, вот сейчас это был санскрит, что он сказал? Lord Krishna also telling inside the like this metal, gold, iron, silver, this everything, I am the gold. I live inside the gold. Krishna told that he is a gold. Yes, Krishna telling in Srimad Bhagavatam 11 canto 16 chapter 18 sloka. В Шримад Бхагаватам Кришна сказал, что он в золоте, да? Во всех драгоценных металлах. I lives inside the gold. Yes. Да, теперь я поняла, потому что не слышно было. Кришна сказал, что я живу, Кришна, Бог сказал, я живу внутри всех драгоценностей, внутри золота, серебра, других драгоценных металлов. То есть я есть сокровище. And second, Maharaj Parikshit giving to stay place for Kali Yuga inside the gold. И вот, а с другой стороны, говорит Гуру Махарадж, Махарадж Парикшит разрешил Кали-юге жить внутри золота, именно в эту эпоху, в эпоху Кали-юги, чтобы поселился Кали-юга в золоте. So how is possible Krishna and Kali-yuga lives in same place? И вот сейчас возникает как бы такой вот вопрос, как решить, и Кали-юга, и Кришна живут в золоте, и в одном и том же месте. Shastra is telling when people make money on wrong way, there lives Kali Yuga. When people make money from this hard working, there lives Lord Krishna. И тогда в шастрах есть ответ на этот вопрос. Если люди зарабатывают свое благосостояние честным путем, там живет Господь, там живет Кришна в этом золоте. Если люди идут неверным путем, то их в всех этих статках, в этом золоте, в этих их деньгах живет Кали-юга. If money is coming in our house from this four way, there lives Kali Yuga. Если деньги приходят в наш дом вот этими 4 нечестными, грязными путями, значит, приходит и Кали-юга. Play gamble. Играть игры, азартные игры. From alcohol business. Заниматься каким-то алкогольным бизнесом или как-то соприкасаться с этим бизнесом. Не обязательно пить. If можно. Making some money from illegal sex, если делать деньги на нелегальном сексе, на всей вот этой индустрии. If in your house is coming this money from like some like where people kill this animal, you selling some meat like this, you doing this business of meat. If like this money coming in your house, Kali Yuga coming in your house. И четвертое, это если деньги пришли в ваш дом вот этим путем, как-то связанные с убийством животных или с этим мясом, которое продавалось, реализовывалось, я не знаю, там где-то все равно это соприкосновение с этими нечистым и нечестным путем, значит, Кали-юга тоже придет в ваш дом. Kali Yuga destroyed everything. И This life and next life also. Если Кали-юга приходит, то он разрушит, расстроит все в вашей жизни, говорит Гуру Махарадж, и не только в этой жизни, но в следующей тоже. So Shastra is telling many people have in this world, they doesn't know how, in which way we receiving that money. Что много людей не знают, каким путем пришли к ним деньги, какие это деньги.
Maybe little bit part also we receive from like wrong way. Maybe little bit part, not all part, but little bit. Мгм. И, возможно, какая-то часть этих денег, которая приходит, она была именно по этому нечистому пути. Эти деньги пришли по нечистому пути. Yes. How we can save from this way? Как мы можем, что мы можем делать в этом случае? Then Shastra giving some solution. Any money if you make, so you should do like as a charity, as donation, 10% from your salary. Мгм. И вот в шастрах говорится такое решение, что 10% всех вот этих сбережений необходимо пожертвовать, сделать благотворительность для того, чтобы все очистилось. So all bad energy will go away from your house and it will be changed, bad to good, Мгм. and И your вот, all money will be purified. и вот тогда вся плохая энергия, говорит Гуру Махарадж, уйдет от вас, уйдет из вашего дома, если вы пожертвуете вот эти 10%, и все вот эти сбережения, которые у вас остались, они все будут очищены, они все будут чистыми. И вы увидите вот эти изменения в жизни сразу же. Like as the example, you make $1,000 month. Например, как пример, вы зарабатываете $1000 в месяц. So don't think you make $1,000 month. Just accept I make $900 month. И тогда не думайте себе, что вы делаете столько. Думайте, что вы делаете 900. Просто сами думаете. If you living this life, so this life also will go very good, and your next life also will be very good. И тогда вы поймете, что и эта жизнь ваша будет благополучной, и ваша следующая жизнь тоже будет благополучной. This 10% is not only like this. You give donation, it will be like purification. This money, no, it's purification also this money, and it will include in your next life also. И вы не Is думайте, что dharma. эти 10% это только вот те 10%, которые вы отдаете как donation, как пожертвование, что они как бы очищают только вот эти деньги, из которых вы отдали. Нет, нет, говорит Гуру Махарадж, это как очищение вообще всего вашего пространства жизни и даже жизни следующей вашей. When people do dharma, they receive in their next life, not only like this, you donate $2 in your next life, you will receive this $2. So much interest you will receive with this $2 also. Maybe $2 you will receive $200, $2,000. Мгм. И, ну, как бы тут счет не идет в количестве, говорит Гуру Махарадж. Вы пожертвовали $2, вы не думайте, что в следующей жизни вы получите эти $2. Это не так. То есть Господь это не бухгалтер, который смотрит, сколько вы пожертвовали, да. То есть главное, что вы отдали вот эту энергию, вы поделились, и в следующей жизни, Гуру Махарадж говорит, вы получите с этих $2 и $200, и 2000, и 2 миллиона, например. Ну, то есть как бы это не есть какая-то математика, что вы можете посчитать, вот столько я пожертвую, столько я получу. Нет, здесь работает все по-другому. Maharaj Yayati. Махарадж Яди, Yayati, this is story from Srimad Bhagavatam. Yayati Maharaj. не сильно хорошо слышно, но вот этот Махарадж, это история Шримад Бхагаватам. Yayati has so much good karma, therefore he, after left this body, he reached to paradise. И вот этот Махарадж после того, что у него закончилась эта его жизнь на этой земле, он достиг рая, потому что делал благочестивую карму.
And in paradise have very big like a chair of Indra, because he is there. И у него в раю, он жил в раю в большом дворце, как Индри, потому что у него было много хорошей кармы. From Yayati Maharaj good karma, he has like same chair as Indra. Indra sit like this, Yayati Maharaj also sit like this. И вот как бы уровень этого Махараджа Яяти был такой же, как и уровень Господа Индры, царя всех богов. Если тот сидел на таком троне, тот и Яяти тоже занимал такой же трон. All demigods have very like lower chair. Sun, moon, like Varun Deva and everyone. Все полубоги, Варуна Дева, другие, которые находятся в подчинении Индра Девы. Indra has so much jealousy to him because he's sitting near to me, same as me. И вот у Индры мы знаем, что именно у Индры всегда такой гневливый характер, ревностный характер. И он ревновал к тому, что как этот Махарадж Яяти может сидеть на одном уровне со мной. Inside, Indra have so much jealousy, but outside he saw very well. Hey, I like he present to them very good words, very good words. Но это все было внутри у Индры, в его характере, да, а внешне он демонстрировал обхождение и очень хорошее поведение, с прекрасными словами обращался. This jealousy is not only have in our earth, this is everywhere. Inside the paradise also have this jealousy. People have jealousy to each other. Why he is more than big me? Гуру Махарадж говорит, что вы понимали, что это зависть или это ревность такая, да, то есть как бы это не только у нас здесь на земле, это случается даже на уровне вот полубогов, на уровне рая, когда Индра смотрит на других, и ему кажется, почему они вот достигли таких высот, таких же, как я, как это может быть? Yes. Yes. On public, Indra is telling he is a very good sadhu, he do very good meditation. Но на публике, конечно, Индра говорил другое, а не то, что он думал в своих мыслях. То есть на публике он говорил, что да, этот Махарадж Яяти очень хороший саду, он сделал так много, он делал много духовной практики, медитации, и восхвалял его. And inside he thinking that, yes, soon I will kick you out from paradise. А внутри он думал, что очень скоро я тебя выброшу из этого рая, где я царь. You cannot imagine who is dear to you and who is jealousy to you. You cannot understood. И Гуру Махарадж сейчас говорит, вы даже не можете себе представить, вы не можете знать, кто завидует вам и кто о вас что думает, да? Если кто-то даже в каких-то, не знаю, сладких речах обращается к вам, вы не можете знать, что на уме. Yes. Indra told to Yayati, please. Indra told to Yayati, what good karma you did, therefore you are same as me. И тогда Индра спросил у этого саду, этого Махараджа Яяти, какую хорошую карму ты сделал, что ты сейчас на одном уровне со мной, с царем всех богов, находишься в раю.
and he told to him all his good karmas. Then after he kicked him out from paradise. И он сказал ему обо всей своей хорошей карме, какую он сделал. И после этого Индра его выгнал. Come out from paradise? Yes. Выгнал из рая. How is possible? Как это возможно? Shastras is telling, if you doing some spiritual practice, if you doing some donation, some charity, so don't share anybody. If you will share somebody, so their fruits that person will receive. Your energy will go to another person. Yes. И вот в шастре говорится, вот это основное правило, что если вы делаете какую-то благотворительность, какой-то donation, и про это рассказываете другим людям, все плоды переходят к этому человеку, с которым вы делитесь, с которым вы рассказываете. Поэтому как возможно было сделано здесь у этого Махараджа Яяти, что он рассказал Индре, и после этого Индра мог его выгнать из рая. Yayati received his all energy and kick him out from paradise because he shared everything to him. So he received their all fruits. And like Yayati Maharaj has not good karma, paradise has some rules. Вот в раю тоже есть свои правила. И поэтому, когда Яяти поделился с Индрой тем, чем он сделал, получается, все плоды этой благочестивой кармы он передал Индре, и Индра имел полное право выгнать его из рая. I'm telling to our devotees, please, somebody is going to paradise, please contact before to me. Окей, говорит Гуру Махарадж, если вы идете в рай, пожалуйста, сначала свяжитесь со мной. Я вам расскажу про правила. Я вам расскажу правила, которые существуют в раю, чтобы вы не попали в просак. There is rules. Chine pune marte lokam pisanti. Until this moment you have a good karma, you can stay there. After, when your good karma will finish, Indra will kick you out. Вот первое правило рая, что до того момента, пока у вас есть запасы вашей благочестивой кармы, вы можете находиться в раю. Когда эти запасы исчерпают себя, вас оттуда попросят, вы оттуда уйдете. In paradise also some cheater should be alert there also. И там тоже есть разные обманщики, поэтому там тоже, говорит, надо держать ухо востро. Если сам Индра, видите, на какие-то такие манипуляции пускался, все ходы использовал для того, чтобы этот Яяти не был на уровне с ним, поэтому и в раю тоже такое возможно. If somebody asks you what good karma you did, don't share anybody. И если у вас там спросят про вашу хорошую карму, пожалуйста, не делитесь ни с кем, не рассказывайте там никому ничего. Otherwise, they change this energy, they receive your good karma, and you will have zero, then you will go away from there. И в противном случае вы обменяетесь кармами, вы всю свою хорошую карму отдадите тому человеку, которому вы расскажете, да, и он останется в раю, а вам придется покинуть это место. So please, before going anywhere, just contact me. I will tell all rules. In paradise, in Vaikuntha, in Saket, in everywhere. Поэтому, куда бы вы ни шли, говорит Гуру Махарадж, сначала спросите у меня, какие правила там существуют, будет ли это рай, будет ли это Вайкунтха. Я вам расскажу, что где делать. I will teach you well, then nobody will not cheat you. И тогда я вас хорошо обучу, и тогда никто не сможет вас обмануть и провести вокруг пальца. Have somebody any question, please? У кого-то есть какие-то вопросы по этой теме? No, we have not question.
time also is complete. И I want to tell something more, but there is so much sound, therefore my mind also is blocked from here. Гуру Махарадж говорит, вокруг так много шума, что просто у меня уже и мозги блокируются, поэтому и время наше истекло, поэтому спасибо всем вам за ваше внимание. Thank you very much, Guru Maharaji. See you tomorrow. We also will prepare for 29, but not this big sound. Да, мы тогда будем готовиться к 29 числу. Харе Кришна. Okay, so Jai Shri Ram. Jai See you tomorrow. Jai Shri Ram. Thank you, Thank thank you you. very much, Guru Maharaj. Jai Shri Ram. Рады. Рады. Thank you.